Это у меня вообще сидит юрисконсульт, понял? Вот он, он тебя подведет под статью, скажет, мужик ходит, блядь, погода, блядь, с МЧС, и хочет взять с меня взятки, блядь, понял? Не меньше 20 тысяч долларов, за что не пойму, как говорит, двигатель убрать, не уберете, платите деньги, блядь, понял? Он тебя подведет под статью, блядь, пойдешь на дрова. У нас есть поговорка, есть на свете три дыры, сось выгорит блядь, понял? Здесь, где колят дрова, у нас на севере, я не знаю, как у вас там, где курят, а у нас тут есть заведение. Ты пойдешь туда колоть дрова. Только из за того, что ты не читаешь книги, ни хера не знаешь. Пишешь ахинеев, а потом с этой ахинеи приходишь к умному человеку, к начальнику цеха, который делать ни хера ничего не хочет. Его надо убедить. Ему надо пальцем показать, что вот здесь, вот так, так и так, блядь. И вот вам неделю срока, иначе ни хрена ничего. закрою ваш цех. Тебе не фене, понял? А если ты ему так не покажешь, не расскажешь, он тебя пошлет. Хитрее пила. и скажет, давай, сынок, больше не приходи сюда. И тогда будет тебе хихи, понял? Когда будет тебе хихи, только через заднее место, потому что ты будешь петушком. Теперь вот еще другой вопрос. Вот теперь другой, у меня к тебе вопрос. Таблица П1.4. Все ищут таблицу таблица P1.4. Так, таблица P1.4. Так, нашел эту табличку. Вот это, да? Так, типа, сейчас глазами нормально. <как> нормально. <как> сейчас ты поищи, где в этой табличке есть цифра 0. Давай. Как найдешь, только сразу мне говори. Вот она, Борис Павлович, цифра 0. Я ее там нашел. Понял? А то я глазам своим не верю, ни хера. Может, на самом деле в этой табличке у тебя написано? Пуя таблица P1.4. 0 это 2А, 2Б, 2С, блядь. 0 это где вот ты нашел? 0. А? Ну вот ты придешь ко мне на защите, я спрашиваю, 0 где? Не знаю. Не знаешь, иди нахер, оценка 2, блядь. Будешь ходить до 7 августа. У меня 7 августа день рождения. Я добрый бываю с утра, блядь, до смерти, вообще. Нет, да это. Ты представляешь, вот ты пришел ко мне с бумагой Вот я у тебя только две страницы прочитал, уже три раза тебя нахуй послал. А теперь нужно прийти часто сказать, товарищ дорогой, начальник Иванович, У тебя вот этот двигатель другой, у другого насос, вообще. Не соответствует. Почему? А вот эти что таблички перебрал здесь вот эти вот? Вот это они нужны, а? а? Они нужны здесь. Ты чего ты это написал? Пункт ПУИ 7360 должно соответствовать также табличкам 731 и 732. На они написаны здесь. А? Тишина. Тишина. Тишина и покой. Теперь другой вопрос. Другой вопрос. Вот это, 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 вот это. Это к чему вообще у тебя значки относятся? Так? Вот плюс он у тебя к чему здесь относится? Тебе надо было его не здесь написать. Ты чего, сынок, Ёпь, Вот здесь в углу. Вот. И все, вот так. Раз, блядь. И все. Понял, да? Смотри, как красиво, блядь. Понял? Раз, блядь. Бля. Вот здесь. А если стоит у тебя такой тупой мужик, как я, что это у тебя за плюс на Так да, это плюс вот ко всему относится и все. Нахера, я не, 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 хотел писать, что как ты писать, я вот, я вот здесь в уголку право, внизу, в правом нижнем написал, блядь, один плюс. И все, нахер, да, видишь, нормально, да? Красиво, смотри. Блядь, здорово, да? Что скажешь? А я вам объяснял, не пойдусь еще раз объяснить, время у меня съесть еще. Череп. 17 минут. Сухий. Значит, во-первых, там не 0 надо писать, а 4. 2, 2b, 2c. Так? Смесь, если, допустим, вот такая. 2. 2 3, вот, вот здесь Это Плюс, что у тебя значит? Я не знаю. Я тупой, то в смысле вообще. Вот так я вижу, что вот смесь у тебя 2B категория, вот ты нашел 2B, заследовали дорожку нарисуйте. Я вам еще пообъясняю, что к чему. Так? Звездочку там надо писать. Или чего? Так? Так. О, наивысшая категория взрывоопасной смеси. Молодец. Так. Наивысшая категория взрывоопасной смеси. Молодец. Пока оценка кол. Так? Плюс. Минус. Все замечательно, прекрасно. Так, ну это что касается маркировки в защищенного векта обороны и проверки. <свят> Оценка 2, потому что пунктов в пуе нету ни хера. Это раз. Во-вторых, там параграфы указаны, а не пункты. И в третьих, ни хера буквы П никакие не пишутся. А пишется просто 7,393. А если надо таблицу написать, пишется сокращенно табл. И ставится точка при этом. Mm -hmm. Все. Mm -hmm. А что вам сказал, что нужно букву П писать? Я вам хоть раз ее писал, а? Я вам ни разу не писал. Так. Дальше. Пусть я на спортплощадке, вот там, я помню, гоняют, там кабеля, ходят. Коля, с хвостами, вот такими, восьмёрки или кольцом. двойным. Кабеля не допускаются. Давай, не допускаются. изоляция, где это написано? А? Ну, пусть, 7 3 -102. Открывай, читай. Где-то написано, что не допускается кабеля с бумажной изоляцией в зоне В1. А? Переписывайте все вот эту болванку толпу ноги. Даже не задумываясь вообще ни о чем. Давай, ищи. 73102. Читай от начала до конца. Как, как только найдешь там, где запрещена, запрещены кабели с бумажной изоляцией, я тебе 5 поставлю. Все, записал, мужик. Записал все. сейчас генерал, блядь.